Вибори в США. Звідки беруться президенти? Дивіться Шустер Лейф о 20.30 на каналі Савіка Шустера 3S TV. А, мне везде нравится в Украине, но я был поражен чиновца, ч, ч, ну, красотой чиновцов. Я всегда был поражался этому городу. И одновременно красотой, и просто неухоженностью, а, то, что и дороги туда нет, аэропорта нет. И люди, даже во многим в Украине там не бывали. Не то, что там весь мир сюда привозить, чтобы там люди просто богатели на этих богатствах. Собі, що ви стоїте на болоті голий, і на вас сідають комари, і вони вас кусають. І ви собі б'єте, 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 а комари сосують, з вас кров сосують, сусують. Комари всі там, ви вбиваєте їх мільйони, а їх все більше і більше і більше. От комари це корупція. Корупціонери і, чи корупція? І корупція, і корупціонери. Скільки б ви їх не били, ви нічого не зробите, поки не висушите болото. 18.40 мне да, позвонили. Это правда. Поэтому я наоборот мчался и бежал. Здравствуйте, меня зовут Инга Мизерия, это Автолайф. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Как давно вы в Киеве? А, уже пять дней. Вы публиковали на своей страничке в фотографии, в том числе рядом с мемориалом Ленина. Это вы случайно сделали эту фотографию или ехали туда специально? Нет, нет, ну мы мимо шли. Он уже не так меня волнует, Ленин. Тем более здесь все решается. Декоммунизация началась. Я думаю, начнется и процесс люстрации. Это вопрос безопасности государства, граждан. Как в России сейчас а, относится к Украине? А, плохо. А, а, знаете, в 1936 а, году а, в Москву посетил такой был писатель французский Андрей Жид. А, тогда тоже была очень мощная пропаганда советская. Он сказал, что с советскими людьми неинтересно говорить. Можно поговорить с одним и понять, как думают все остальные, потому что люди не самостоятельны. Сейчас тоже очень мощная пропагандистская кампания, и большинство людей ну, подвержены ей. Она очень умная кампания, эксперты, психологи ее проводят. Она базируется на таких советских стереотипах. И отравлять сознание людей это ужасно, и вот эта ненависть к Украине, к украинцам, поддержание убийства, войны, но этого не было, но ну, даже в Советском Союзе а сейчас это одобряется. оставаться еще дней 10 и еще дней 10 а потом дней на 10 уеду а потом опять приеду климат подходит ну климат лучше конечно чем чем в россии но главное люди душевные чем вы сейчас занимаетесь в первую очередь вот в украине прежде всего пытаюсь сюда привлечь деньги потому что я считаю что главное успех преобразования в России это если здесь будут деньги если здесь люди будут жить хорошо а теперь наша аудитория это для наших гостей это вся Украина по четырем основным критериям социологии – пол, возраст, регион и тип проживания, село, город – они полностью отражают страну. Это портрет Украины. Кого бы вы хотели видеть а, премьер-министром Украины? Ой, сразу не может сказать. Пусть остается Яценюк. А я свою тезку Юлию Тимошенко. Або Саакашвили, або, возможно, Яраиско Пани. Так уж Саакашвили. Сразу не отвечу. Ну, скорее всего, Саакашвили. Я тоже не знаю, я воздержусь. Саакашвили во главе технократического правительства. Не могу ответить на этот вопрос, я не задумалась пока. Абрамия Затрудняюсь ответить сейчас. Садовый. Саакашвили. Богомолец. Ну, пока месье Ценюка. Тоже пока Арсений А вы? Ну, еще не выозначилась, не могу найти кандидатуру. Премьер-министром Украины, кого бы вы хотели видеть? Саакашвили. Пока затрудняюсь, ты здесь? Юлию Владимировну Тимошенко. Саакашвили. Я бы оставила Арсения Яценюка. А вы? Я пока никого не вижу. Арсения Яценюка. Тот, кого мы не знаем. Я Юлию Тимошенко. Я выозначена. Юлия Тимошенко. Саакашвили. Юлию Тимошенко. Мураева. Мураева. Абсолютно нету кандидатов на данный момент. Сегодня появилось интервью премьер-министра Арсения Яценюка в одной из ведущих немецких газет «Франкфурта All Это, в общем-то, читают все деловые круги и вся политическая элита. В этом интервью Премьер-министр сказал, что единственная сила в коалиции, которая последовательно поддерживает реформы, это Народный фронт. Все остальные против. И блок Петра Порошенко, и, естественно, радикальная партия, и самопомощь, и Батькивщина, это само собой разумеется. Но вот пар... блок Петра Порошенко реформы не поддерживает и всячески торпедирует. После этого интервью, насколько я понимаю, в блоке Петра Порошенко появилось чувство недовольства. И стали появляться всякие новости о том, что вплоть до того, что премьер готов добровольно уйти в отставку, и что уже готовится техническое правительство во, во главе с Натальей Ересько, и что уже собираются подписи. Здравствуйте! Здравствуйте. Верите, что Арсений Ясенек в ближайшее время сам идет? Ну, по крайней мере, уже такие как бы э, звоночки есть. А причем, насколько я понимаю, реальные, потому что как бы вот, по заявлению там Луценко, по заявлению некоторых депутатов из моей бывшей фракции, я так понимаю, что уже как бы вот идет определенный перелом. Что ее может уйти. Арсений Петрович уйдет исключительно в соответствии с Конституцией Украины. Уйти сам, уйти в случае, если будет большинство голосов за его отставку, в случае э, потери гражданства Украины, выезда за рубеж или в случае летального исхода. Кто сейчас достоин занять место премьер-министра, если Арсений Петрович все-таки уйдет? Петр Порошенко. Я серьезно. Петр Порошенко будет выстраивать конфигурацию контроля над правительством в любом случае. И лучшая кандидатура – это он сам. Сейчас идут договоры, договоры, окей. Сейчас ищут компромиссные варианты. Но я думаю, все они будут очень временные. Даже не стоит время терять. Да, а вот они идут, да, договорятся, да, олигархи э, сделают. сделают. Они понимают, что Яценюка невозможно удержать. Но и этот договорняк невозможно удержать. Не в Яценюке дело. Договорняк этот невозможно удержать. И у этого они до сих пор не поняли. Технократ, который может сломать систему и протестовать себя олигархом. Однозначно. Потому что олигархам требует давать бей. А это должность главного менеджера. Управляющего. Вот, большой такой корпорации, которая называется Украина. Эта корпорация очень серьезно зависит от внешних заимствований, от внешних кредитов, от внешних вливаний. Естественно, поэтому как бы, есть человек, который это является гарантом нерастранжирования этих кредитов это э, Наталья Елеська. Она сама, конечно, не хочет идти туда, потому что это электрический стул, на который приходится садиться. Но скорее всего как бы, ее будут уже продвигать. Большая вероятность того, что я, либо Яриска станет, либо Гройсман. А, да. Ну, Яриска менее желательно, потому что она ни, ни в чем не разбирается, что происходит в Украине. То есть ну, она будет управляемой нее. А Наталья Яриска видит себя премьер-министром? Вот этот вопрос задавали те, кто... Я могу сказать, Настя премьер-министром не видит. Лично общался не один раз день вижу такого кризис, государственного менеджера с Саакашвили. Это как Са Саакашвили, там почему не говорю, что у него он был лучше был бы, но у него нет шансов, потому что это антиолигархический проект сразу, это это война против всех олигархов, всех коррупционных схем. А это, это правительство, это парламент этого не допустит, потому что там всегда представители этих олигархических кланов. Михаил Саакашвили видит себя министром. Станет ли он консолидирующей фигурой, объединившей наше общество и Верховную Раду? Большой вопрос. Политическая теперешняя элита Украины не готова меня видеть. Полит... Премьер-министр будет сопротивляться этому, поэтому могу не волноваться У меня амбиции гораздо выше, чем премьер-министр. У меня амбиция их поменять полностью, их правила игры поменять. Не там их упрашивать, пожалуйста, дяденьки, дяденьки назначьте мне куда нет, я думаю, что надо поменять их, надо сместить с полностью акцент, и тогда люди найдут очень много кандидатов хороших достойных. Гройсман – это продолжение децентрализации, которая президенту не нужна. Если у нас президент будет извиниться, и премьер-министр будет извиниться, и глава Верховной Рады будет извиниться, то, мне кажется, слишком много винится в государстве Украина. С уважением отношусь и к кандидатурам и Гройсмана, и Ерельська, и. Знаете, чем черт не шутит, может быть, какого-то иностранного специалиста что если бы Арсений Яценюк захотел бы кого-то оставить на посту премьер-министра и рекомендовать кого-то, я думаю, это был бы Арсен Аваков. Есть детский анекдот. Когда Абрам с Сарой купили, купили лотерейный билет, и Абрам говорит, вот мы по нему выиграем машину и поедем с тобой на юг. Я за рулем, ты рядом, дети сзади. Он говорит, все правильно, только я за рулем, ты рядом, дети сзади. Он говорит, нет, я, нет, я, нет, я. Потом он говорит, Сара, выйди из машины. Арсений Петрович пока не написал заявление. единственная страна в мире которая на данный момент не признает донбасс частью украины это украина и это на самом деле очень печально потому что это программирует эту ситуацию и это программирует то что эта ситуация будет только нарастать мотыль американца... илья но александр мотыль историк говорит что если бы украина наоборот сделала все чтобы вернуть донбасс в состав то это будет самоубийством но вот есть другой американец, его имя Марк Твен. Он говорил, что землю больше не производят. И поэтому я считаю, что страна, которая разбрасывается своими землями и своими гражданами, совершает большую ошибку. И это очень важно. Давай, я вам про коммунистов расскажу, какие они гады. Как они хотят разорить народ. Коммунист, настоящий коммунист. Ты что настоящий. В этом разница. У меня дед был настоящий коммунист. 20 лет в тюрьме, может, слышал Алексей Снегов. Да. Да, он ленинец я его не переубедил, пытался. в, в 90-м году он был еще жив. Странно, что он вас не переубедил. Настоящий коммунист должен нести свет идеи в массы. Меня переубедить невозможно. Один философ говорил, что, э, возможно, цель существования России в том, чтобы показать миру, как нельзя жить. Вот и события в Крыму, и события э, на востоке Украины, и события э, в Грузии, когда э, эта агрессия началась, и события в Приднестровье это вот та опасность, которую демонстрирует Россия. Единственный путь для Украины сегодня это быстрые, эффективные реформы. Да. Пропаганда, яка працювала в Росії і промивала мозги, і затримала родини, розколола їх напополам в Росії, де брат проти брата один кричить: Крим наш, другий е називає того божевільним і так далі. Це, це в Росії. А що трапилось в Донбасі, де летіли бомби на голову? Це жах, це горе. Мозги повернулися, і їх треба повернути назад. Може повільно, може швидко. В Німеччині 40 років, по опросам общественного мнення, да, було високий процент підтримки нацизму. І тільки через десятки років нацизм перестав турбувати мозги. А ви хочете, щоб зараз туди, сюди, туди, сюди Донбас був українським і станеться українським. Ви до сих пор прекрасно говорите по-українськи. Ви Цены не, це не важко. У меня была очень добрая учителька украинской мовы и литературы, хотя я навчався в российской школе, в местном московском, школа номер 11. Кстати, как вы относитесь к тому, чтобы Днепропетровск, в жизни в Днепропетровской области, правильно да, да. переименовать все? Я поддерживаю, потому что нет никаких оснований, чтобы на нашей земле э, были какие-то города, какие-то улицы, какие-то памятники. Э, восславляющие убийц, насильников, садистов, которым являлся Петровский. Поэтому я двумя руками «за». По поводу украинского языка. Вы в семье разговариваете на украинском? Кто-то из ваших? Нет, я не разговариваю на русском языке, потому что я живу пока еще в Москве, и вся, вся моя родня – это русские люди, родившиеся в Москве. Вот. Но вот сын две недели побыл во Львове и уже заговорил на украинском языке. Ну, у него способности, он говорит на французском, на английском, на немецком, на испанском, поэтому у него просто лингвистический талант, так сказать. Вот. А вообще меня очень греет та атмосфера, которая сейчас сложилась в Украине, потому что были попытки вот сразу после Майдана да, перевести это в плоскость. Если ты на русском языке, так ты враг Украины, если на украинском, значит ты ее друг. Бред собачий, да, это важно, что в сердце. И Русскоговорящие украинцы показали Путину и, и, и всем э, ребятам, которые захотели легко взять колыми руками, пользуясь тем, что в доме соседа начался пожар, оттяпали Крым и Донбасс и Луганск по принципу: а, если на русском языке говорит человек, значит он союзник России, ничего подобного. Хотя сейчас Илья в России не бывает, наверное. Ну, мы вообще-то оппоненты. А Илья сторонник а, а, коммунистического пути развития, он из левого фронта, а я либерал правый. Здравствуйте. Здравствуйте. Как, как, как рад видеть вас. Вечен. Как Хорошо. Я болею за вас, защищаю ну, спасибо, вас. Спасибо, я даже много раз. Везде защищаю, так я что очень вы ценю. двигайтесь. Спасибо. Главное, что вы держите сейчас. У нас есть несколько сот тысяч виноделов за Закарпатье. Есть какой-то дебильный закон, что нельзя, значит, приватизировать винное хозяйство. Стратегический объект, оказывается, бочки старые, которые гниют. Потому что кому-то выгодно, и 500 тысяч налог. Столько месяцев не нашли время, ни это правительство, ни это Министерство сельского хозяйства, ни это РАДА, поменять этот закон. Все остановлено. То же самое у нас, все остановлено. Когда мне нужно 39 разрешений, чтобы я производил вино, из них 5 нужно брать в Киеве. Конечно, и у нас во всей Одесской области из 200 тысяч виноделов, наверное, только 65 имеют. Лицензию только 65, все остальные с в тень. Это правительство увеличило теневую экономику от 32 до 48 процентов. Убрать к черту 80% всех лицензий и разрешений. Они не нужны. Упразднить целые агентство дармоедов. Они не нужны. Нельзя старые меха наливать новое вино. Нельзя, то есть, и это не грузинская пословица, это библейская мудрость. Вы какое вино теперь предпочитаете? Одесское? Да, я, я обожаю одесское. или домашнее. Они его, бедные, разливают пластиковой бутылкой, чтобы по закону запрещенным разбивать нормальным. В результате у них всегда вкус чуть-чуть бутылок от Кока-Колы, но даже так так. это лучшее вино в мире, конечно. И просто жалко, как убивается эта отрасль в Украине. И Закарпатье тоже потрясающе. Закарпатье – это с венгерской стороны зона Тукая, а с этой стороны еще лучше зона. Но ее убивать, потому что с венгерской стороны там гор почти нет, а с нашей стороны сочетание горного и такого ранинного климата – это идеально для виноделия. Просто у нас враждебные каусялки по продуктивной деятельности, законодательство и за правительство. А какое вы больше любите? Красное вино, белое, розовое? Красно. Наверное, столько, сколько у нас в программе вы еще никогда не общались. Ну да, да, но э, украинская политика имеет свою очевидную специфику. Я не знаю, может, во мне говорит российский тоталитарист? Но я меня всегда удивлю. Нет, не империалист. Вот это меня упрекнуть нельзя. Я, поп я попрошу. То есть, вот. Но, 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 но я не понимаю, когда э, в рамках одной структуры заместитель ругается на начальника, начальник заместителя все вместе ругаются на президента страны, на. Это демократия. Ну как ну, бы. Есть. Для нас, Нет, для есть между демократией и хаосом, да, я считаю, потому что в конечном итоге э, Украине очень нужен успех и очень нужен прогресс и очень нужно что-то делать, да, когда то есть нету команды, это очень тяжело и очень хочется, чтобы наконец эта команда появилась э, и вот я там все время, когда общаюсь с украинскими политиками, все время ищу именно это. Все будет хорошо, я в этом уверен. Мам. про маму, как До, до, до речі, це така інтрига, яка сьогодні стала стала новиною, що виявляється, як давно пов'язані Петро Мага і Михайло Сакишевич. В центре Ужгорода просто пропускной пункт, Я там служив два года, то есть два года погнали, в том числе за Карпатия. Первое отделение, автомобильное. Я было так вернувся в своєму. Кстати, Петро Маги, ваша мама. меня кормила медом и э, вареньем, когда я погибал от воспаления, воспаление, воспаление, воспаление легких прямо, она выносила мне варенье, когда я стоял там в тулупе, там, в валенках на посту, она меня спасла и выходила. Патисач, И, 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 и пишут, типа, а что ты молчал? Ну що я маю ходити розказувати, що в мене мама годувала са кашилі. По-перше, він був вдвічі худіший, навіть втричі. Друге, він служив в чопі. Мама була черговою по вокзалу. Каже, ходив грузинський пацан, длінний, худий, вічно каже, трохи хворий. Але чим звертав на себе увагу, читав іноземні газети. От єдина людина, яка купувала на вокзалі е, німецькі, англійські французькі газети, це був Саакашвілі Читав, і вона він бачив, хворий. То вона з дому йому там носила мед, молоко, там ще щось, я не знаю. І от він не забувся. І, і, і вони тут зустрілися. Він її там тетя Маша обнівав, там такий, ніби вчора. Ну приємно, що не забуває. Без Бориса Немцова. Что мы знаем о заказчиках его убийства а сегодня? 23 февраля в Москве заместитель председателя оппозиционной российской партии Парнас Илья Яшин опубликовал доклад, который называется Угроза национальной безопасности о главе Чеченской республики Рамзане Кадырове. И на той же пресс-конференции Илья Яшин обвинил Рамзана Кадырова в убийстве Бориса Немцова. Я не вызывает никаких сомнений в том, что именно Рамзан Кадыров стоит за убийством Бориса Немцова. Вопрос заключается лишь в том, является ли Кадыров последним звеном. Является ли он заказчиком, либо организатором. За ним стоят еще более высокопоставленные фигуры. Я убежден. Кадыров стоит за убийством моего друга Бориса Немцова. Я добиваюсь того, чтобы этот человек был привлечен к ответственности за убийство моего друга. Официальная версия: никакой политической подоплеки нет. Но и вопрос даже не в этом. Я думаю, что при Путине, при Владимира Путине сложно будет добиться правды. Верите ли вы, что мы узнаем э, истинного убийцу Бориса Немцова? Мы его знаем. <laughs> Че, это ответственный за это Путин. А, тут даже не важно, вот давал он прямое указание или а, то, что он награждал а, Кадырова какую-то медалью после убийства, признание полезности этого убийства. Путин, он несет за это ответственность. За Боинг, сбитый, малайзийский, тоже несет ответственность Путин. Тоже нет никаких сомнений, только верховный командующий мог отдать такой приказ. За э, Крым, но он сам в этом признался. Это преступление против человечности. Он уже просто столько преступлений совершил, что там, одним тримодалом не обойтись. Те, кто исполняли это убийство, оставили очень много следов. И лица, которые непосредственно исполнители, они задержаны правоохранительными органами России. Путин под давлением Запада показывает, что в России есть закон и порядок. Поэтому поки ці люди живе, вони являються носителями інформації об істинних мотивах, істинних заказчиках данного преступления. Є така народна мудрость: українська, російська. Сколько вері не їться, все буде. Поэтому такого рода чудовищное преступление і його заказчики будуть известны. Я просто нагадаю для тих, в России, в Росії Путіна, всіх його прибічників і всіх тих, хто це робив, що Дуже нещодавно завершився процес над тими в Польщі над Єрузельським, і тоді він був цеком. І його оцих от тому він давав доручення вбивати людей під час трагічних подій 1981 року. І вони отримали реальні терміни покарань. Тому що коли зміниться влада Росії, думаю, це станеться дуже швидко, врешті-решт, то безперечно принциповим питанням буде для росіян, щоб були і встановлені, і понесли відповідне покарання. Вони і вбивці, і ті, хто віддавав наказ, і ті, хто виконував, мають про це чітко пам'ятати. Я впевнений, що це імені Рамзан Кадиров абсолютно на 100% процента в этом убежден. Думаю, що этот заказчик в Кремлі. И думаю, что, конечно, его имя станет известно после того, как власть в России поменяется. Истинный заказчик – это Владимир Путин. Не имеет значения, он отдал этот приказ или Бориса убил эта ненависть, которую он уже разжег в обществе. Но однозначно заказчик – это Путин. Мне очень больно обо всем этом говорить, потому что год назад я из эфира «Шустер Лайф» услышал о том, что Бориса убили. я я знал его лично, не близко, но знал. И я полетел в Москву на марш по его памяти. И там, просто за то, что я делал футболку с портретом Бориса и словами Героины вмирают. Меня арестовала Московская полиция. И Очень жалко, что я в этом году у меня путь в Россию закрыт. Я не могу полететь и положить просто свой цветок на тот мост, где Борис погиб что мы узнаем истинного заказчика убийства Немцова? Да, узнаем, конечно. Несомненно. Ну, пройдет время. Это, конечно, не при этом режиме, но мы узнаем, конечно. Нет сомнений. В истории... Ну, в истории таких событий... Ну, есть, конечно, тайны. Но я думаю, это тайна, которая раскроется. У нас с каждым годом все больше российских оппозиционеров участвуют в ток-шоу и вообще приезжают в Украину. Как вы думаете, так будет и дальше? Ну, я в этом не сомневаюсь. А я как оказался в Украине? Просто там все, ну там, там же нет жизни. Поэтому люди, это же нормально, она, люди идут туда, где она есть, пусть не полноценная, пусть не совершенная, но она есть. Мы обсуждаем чисто украинскую историю. Она далеко не украинская. Треба!